Очень часто вижу красивые строения каминов, мангалов, от которых нельзя оторвать глаз. Но вот этот уголок портит всю картину. Поэтому я специально выложил видео, чтобы показать, что можно сделать для тех, кто не знает, чтобы этого уголка не было. Один здесь, один здесь. Края уголка наматываю мокрой бумагой и потихоньку выбиваю. Как видно, кирпич не просел, и все у нас ровненько. Это все сейчас заполним вермикулитом. Вот эта бумага, она прогорит при первой же топке. И, соответственно, уголок будет иметь куда играть.